Мы ждем команды или ты настраиваешься? Нет, команду ждем, мы даже ждем. Ты, может, у тебя какой-то ритуал есть? Не, я просто молчу, чтобы силу не расплескивать. Да, у нас небольшой ритуал, мы обычно 2 минуты молчим перед записью, а потом... Ну, вдруг там что происходит, да. Что, прям? Хорошо. Это ритуал. Не. Глотнуть чая. Всем война на ходу. Здравствуйте, друзья. Сегодня у нас в гостях копирайтер из Улан-Удэ. Это Ира Геранина. Я пока готовился, читал кучу там всяких материалов про нее и комментов, и в одном из них было написано, что это замечательная девушка с отличным чувством юмора и бездонными глазами. Вот. Такие дела. Нужно и то сейчас, да, быстренько продемонстрировать. Да, типа того. Боюсь, первым будет сложнее, но... Хорошо. Слушай, я только сейчас заметил, что у тебя татуха есть. Да. Что это за татушка? Это надпись. А что там написано? Save the Queen. Типа, сохраните королеву? Ну, в моей интерпретации глубокой это означает сохранять достоинство в любой ситуации, вести себя достойно. Как королева? Нет, достойно. Хорошо. Можно я сначала 2 отвлеченных вопроса задам, а потом мы. Как тебе удобно? Ты мясоедка или вегетарианка? Я мясоедка, но без фанатизма и одно время не ела мясо. Какое тебе мясо больше всего нравится? Я имею в виду, какой вид животного? Наверное, вид животного утка в последнее время. Но я мало ее еще ела, но мне она кажется такой нормальной. За что? Какие качества в утке ценишь? Она очаровательно крякала, а потом замолчала в нужный момент. Вот это вообще классное качество. Хорошо. И да, если коснуться рыбы, какая любимая рыба, какой вид рыбы? Белая, минтай. Рыба для кошки. А речные рыбы, которые в Бурятии живут, типа сорога или окунь? Ну, пусть будет... Вообще, как говорит мой муж, нет такой рыбы сорога. Это вид как будто такой, да? Я не особо сильна, но вот пусть это будет сорога. Сорога, хорошо. Еще один вопрос. Ты любишь поэзию? Больше нет, чем да. Больше нет, чем да. Не доросла, наверное. Окей. И ты можешь объяснить, что такое копирайтинг за тех, кто вообще не в теме? Да, я могу объяснить, Будь конечно добра, же. пожалуйста. Копирайтинг — это когда люди продают с помощью текста. Ну, либо продают, либо там пытаются достичь имиджевого эффекта какого-то. То есть это работа со словом. Короче, это создание текстов, которые направлены на то, чтобы что-то продать. Ну, достигнуть цели, наверное, более общее, да, такое достигнуть цели либо продажи, либо имидж, либо репутационный. У тебя есть достойные конкуренты в Бурятии по части копирайта? На самом деле есть люди, которых я не так хорошо знаю. Они не на виду. Я уверена, что они есть, и даже знаю, что есть Цакто, я фамилию, к сожалению, его не помню, он бывший КВНщик из Байкальского варианта, по-моему. Да, что, во всей Бурятии только Цакто может составить тебе конкуренцию? Нет, я не знаю. Окей, хорошо. У тебя есть страничка твоей команды 920, и там типа слоган в начале написан, я про инсту говорил, там написано «Пишем для умного бизнеса». Как определить, умный бизнес или нет? Умный бизнес уже понимает значение такой мелочи, как текст. Хорошо. А у нас в Бурятии бизнес в основном умный или не умный? 70/30. 70 это не умный? 30 это умный. 30 это умный. Хорошо. Можешь пример привести умного бизнеса конкретный? Конечно, могу. Какой-нибудь ООО или ИП? Еврозона, Чайхана, Жара и весь комплекс, да, в том числе, ну... А не умный? Все остальные? Ну, кто к нам не обратился, пока еще, возможно. Хорошо, окей. Хороший вопрос, блин. Ира, я ведь не ошибусь, если скажу, что ты разбираешься в текстах. Не только в рекламных, а вообще в текстах. Я учусь этому каждый божий день. И, наверное, разбираюсь немножко лучше, чем большинство. Как определить, хороший текст или нет? Хороший текст достигает своей цели, чем бы он ни был. Если это художка, он должен что-то тронуть в человеке, почему-то каким-то мыслям привести. Если это текст продающий, так называемый, он должен к продаже привести. Может такое, что плохой текст может принести денег не меньше, чем хороший? Наверное, вкупе с другими. То есть текст же не сам по себе. Если есть хорошее продвижение, там, настроенная реклама, еще что-то, наверное, да. Может. Ну, наверное, может. А может такое, что классный, кайфовый текст, но он не приносит
деньжат? Классный продающий текст приносит всегда. Всегда деньги приносит. Классный, хороший текст всегда приносит деньги. Окей, хорошо. А ты можешь пример привести, когда плохой текст приносит деньги? Нет. Надо подумать. Наверняка такие случаи были, но я сходу, конечно, не скажу. Ну, хотя почему? Могу. Давай. Вот я считаю, что моя работа в инструкции, в которой я отработала 10 лет, в первые годы, когда я еще не углублялась вот в эту узкую специфику, да, продающего текста, наверное, это был плохой текст. Сейчас я читаю, мне он не нравится откровенно, но он приносил деньги заказчикам. Но потому что не было тогда понятия, наверное, какого-то хорошего текста. Мы все работали, и как умели, писали. Хорошо. Смотри, если по этой шкале двигаться, что хороший, он достигает цели и приносит, а плохой не приносит. Если взять какие-то отвлеченные тексты, типа, не знаю, Библия — это хороший текст? Я думаю, что Библия принесла. Хорошие деньги ведь принесла. Ну, поэтому хороший. А, допустим, какую-нибудь взять, типа, классику «Братья Карамазовы». Хороший ты текст? путаешь художку и коммерческий текст. Нельзя их сравнивать. Я думаю, что коммерческий текст может позаимствовать из художественных текстов какие-то приемы, и то есть это можно адаптировать, но сравнивать их, конечно, нельзя. Ну, это абсолютно разные цели. Не, ну я ведь не сравниваю Библию с чем-то или Карамазову с чем-то. То есть мы ведь можем в рамках художественного тоже Конечно, можем. Конечно. Тексты делить на хорошие и плохие. Да, можем. Но Библия по-любому уже будет хороший текст. Я Библию не читала. Хорошо. Мне трудно А Достоевского? Читала, но немного. «Бедные люди» читала. Это все, что я помню. А вот, допустим, яркого. тексты Дарьи Донцовой. Вы знаете, недавно я прочитала у одного блогера в комментариях похвалу блогеру, что ты пишешь как Дарья Донцова, и блогер восприняла как похвалу, и я подумала, что, может быть, а блогер, на самом деле, для меня это авторитетный человек, я его очень уважаю. Ты не называешь его имя, потому что его никто не знает, или потому что ты не хочешь называть его имя? Не хочу, потому что называть. А типа мы все его знаем, да? Конечно. Это наш чувак отсюда, что ли? Наш чувак. А кто это? Это мужчина? Все, Макс, я не договорила, ты меня перебиваешь. Какой? Неважно. Ну это Сережа, да? Акинфеев? Да. Нет, не Сережа. Нет. Ну, если бы Сережа сказал, что пишешь как Дарья Донцова, мне кажется, Сережа бы оскорбился. Хорошо. Я думаю, что Сережа бы, наверное, обиделся на Окей. такое. Ну, в общем, я подумала, что, возможно, я недооцениваю Дарью Донцову. Я просто тоже читала всего один сборник очень давно. Вот. Но, то есть как хороший текст от плохого отличается? Есть как бы очень предметные вещи, типа, допустим, много в тексте наречий. Это плохо. Если автор не может убедить человека в том, донести свою мысль без наречия, он начинает утрировать громко, яростно, внезапно. То есть это лезет всякие такие штуки типа наречия. Какие нюансы. Слушай, как надо писать, чтобы текст хорошо продавался? Текст продавался или чтобы товар продавался? Чтобы хорошо зарабатывать на тексте. Чтобы хорошо зарабатывать на тексте, как нужно писать? Нужно владеть не только текстом, нужно понимать маркетинг, продажи, как это работает, в целом, самая простая заповедь текста продающего это писать о выгодах для читателя. Okay. Если пишешь о выгодах, то клиенту хорошо, его клиентам хорошо, всем хорошо, все при деньгах, и все получают свое и решают свои проблемы. Хорошо. Ира, что вообще самое лучшее, что ты читала на русском языке? Самый крутой текст? Я художку или нет? Из всего прочитанного тобой, все, что кириллицей написано? Даже перевод? Неважно. Ремарк. Эрих Мария. Да. «Время жить и время умирать». Хорошо. Есть такие тексты, написанные не тобой, рекламные, которые ты хотела бы, чтобы они были написаны тобой, или не рекламные? Конечно. Это какие, например? Конечно. Ну, во-первых, это западная реклама, переведенная на русский язык, например. Да, там реклама Nike, реклама H&M, какие-то крупные рекламы у Гая Ричи, они многие без слов, но там есть какие-то короткие фразы. Конечно, это круто. А если не рекламные тексты? Конечно. Какие, например, ты хотела Ремарк. Чтобы ремарк был за твоим авторством? Я бы хотела дружить с ремарком, хотя бы как минимум. У тебя какие сильные стороны как копирайтера? Ответственность и неповерхностность. Хорошо. А твои слабые стороны? Мнительность. Это моя слабая сторона во всех сферах моей жизни. Мнительность и, наверное, невнимательность, да, к сожалению. Окей.
Ира, я пока готовился, я твой контакт смотрел. И там у тебя есть, по-моему, пару лет назад ты выступала в лектории ЗАМ. Знаешь такое место? Ну, конечно. Ты выступала там с мастер-классом или что-то типа этого. И там такой небольшой текст, который типа призывает людей прийти, приглашает. Можно я его почитаю? Это было 2 года назад? А? 2 года назад? Это нечестно. Это не тобой написано, не тобой. В общем, суть в чем. В лектории ЗАМ пройдет мастер-класс от лучшего копирайтера по обе стороны Байкала. Ирина Геранина, человек, понимающий специфику региона в деле с 2004 года. Ирина не только пиар-менеджер телеканала «Аригус», успешный блогер, но и тонкий психолог и компетентный менеджер в одном лице. Ирина научит вас писать тексты, которые будут разить людей в самое сердце, вкладывать нужные смыслы в слова. Мастер-класс обязателен всем, кто желает научиться этим важнейшим навыкам, и нереально полезен тем, кто хочет улучшить уже имеющиеся. Это важно всем, кто связан со СМИ, СММ, пиаром, рекламой и продажами. Ах да, чуть не забыли. Это просто очень интересно. Если что, я вырежу. Это просто очень интересно, ведь новые возможности захватывает дух. Согласна с написанным, Ира? Я ждала вопроса подобного, и я очень рада, что я сюда пришла, чтобы высказаться на эту тему. Меня всегда удивляет, и я не согласна с тем, когда мне там говорят лучший копирайтер или там еще, не дай бог, гуру. Вот это вообще, ну как бы кто такой гуру? Нужно понимать, что мне это гуру еще. Копиратор по обе стороны Байкала? Ну и нет никакого рейтинга, который бы это, по крайней мере... Зато есть вот это Нет, я считаю, что верить нужно аргументам и фактам. Это что-то просто личное мнение. И доверять, я знаю, что мы на достойном уровне, но не лучше. Я не знаю. Хорошо. Поэтому... Хорошо. А вот когда они говорят, что ты человек, понимающий специфику региона, это действительно так? Я думаю, что да, потому что, практика, и ты видишь, что работает. А можешь очень кратко объяснить, в чем специфика региона? Регион — это Бурятия имеется в виду или что? Да. Или Восточная Сибирь, или о чем? Я думаю, что Бурятия имеется в виду. В чем суть специфики Бурятии? В продающих текстах, даже, допустим, будем говорить про текст для соцсетей, как на Западе очень много аккаунтов, это имиджевые аккаунты. Они для поддержания, какого-то статуса. Это один из каналов продаж. У нас это канал основной. У нас все заточены на продажи, тексты всем нужны продающие. Это специфика. Возможно, это маленького региона, я не знаю, может, потому что много самозанятых людей. Хорошо. В том числе. Я понял тебя. А ты действительно можешь сказать, что ты тонкий психолог? Я умею общаться с людьми, потому что моя профессия, мое образование. Разбираться в людях? Не разбираться, а именно находить общий язык. И, тонкий психолог, я думаю, что это чуть-чуть... Преувеличено? Преувеличено. Хорошо. Еще одну цитатку и закончим потом на них. Тоже оттуда же. В том, что Ирина пишет как боженька, я убедилась давно. Всегда с интересом ее читаю. Но она еще классно обучает и выпускает армию ее херувимов-последователей. Раскрывает спящий потенциал в своих учениках. Мне кажется, нормально. А что смеешься? Я жду вопрос твоего. Да нет, ты, допустим, могла бы тоже во мне мой спящий потенциал раскрыть? Так у тебя не спящий, что ты? А мне кажется, что очень даже спящий. Ты прибедняешься сейчас, сидишь. Никак нет. Действительно, Ира, как можно раскрыть этот потенциал? Как можно раскрыть потенциал? Да, вот я иногда чувствую, что хотелось бы что-то разбудить в себе, но не могу. Я думаю, что человек, который взял на себя ответственность кого-то обучать, он всегда должен найти нужные слова для человека. Обличать? Обучать. Если я взяла на себя смелость обучать людей, то я должна найти для каждого те слова, которые ему помогут. Вот если бы я пришел к тебе, какие бы это были слова? Ты уже все делаешь правильно. Ну что-то они меня не особо вдохновляют, елки-палки. Так мы еще слишком мало пообщались. Хорошо. Вообще можно всех прокачать, кто к тебе придет, или не всех? То есть, допустим, если Алдар придет, или наши какие-нибудь там кенты с 4-го этажа. Я думаю, что дать механику, то есть текст, опять же, коммерческий, это больше мастерство. Можно дать механику, можно дать какие-то структуры. При желании при желании человека могут сделать 98%. Есть 2% людей, которым, лучше не надо. Хорошо. Ты как копирайтер можешь про все что угодно писать, или только про что-то? Мы пишем, я и мы в студии пишем на все темы, исключая табачную продукцию. Сетевой бизнес мы обучаем, но не Сетевой пишем. Сетевой бизнес — это типа эти порошки для похудания?
Ну, не только, любой, как бы есть разные... Зубные пасты всякие? Ну, и для похудения, да, для похудания. Поправь меня, если я не знаю, я не очень грамотный человек. Там, ну, то есть разные же есть какие-то, сейчас строят структуры там свои. Мы просто, видишь, есть хорошие компании сетевые, да, есть какие-то вот такие сомнительные, нужно разбираться. А Naver хорошая компания? Ну, по крайней мере, там у них все законно вроде как. И просто я недавно же была эта история, Даша, которую громко освещала у себя в соцсетях. Что за история? Ну, там какая-то компания, которая продавала айфоны, что-то я точно не помню. Короче, то есть, понимаешь, специфика... Подожди, что продавал айфон и что? Ну, там они убеждали... Нет, в общем-то... Господи, как сложно. Да. Там говорилось о том, что эта компания работает на территории Российской Федерации типа незаконно. Та компания, естественно, оспаривала это. Я следила просто краем на территории глаза. чего работает незаконно? Нашей страны. Нашей страны. Да. Ну, то есть, в общем, я не помню точно эту историю, потому что нужно разбираться в каждой этой компании, а это очень много времени нужно. Я просто хотел узнать твое отношение к Нелли. времени. А Гербалайф хорошие отношения? Нормально. Тоже нормальные? Ну, да. Мне, честно говоря, все равно. А из двух тебе что ближе? Из двух мне что ближе? Спорт. Спорт, окей, хорошо. Ты, то есть, в легкую могла бы, допустим, Абсолюту вести аккаунт? Писать для Абсолюта? Да. Ну, конечно, почему нет? Не знаю, КПРФ? Нет. Почему? Политика вообще нет. Мы в том году просто я работала в предвыборном штабе. У кого? Не скажу. Попробовала себя в этом, да, и поняла, что не совсем мне подходит, не совсем мне почему нравится. тебе не подходит? Потому что там немножко другие инструменты. Ну, то есть, если, ну, понятно, что мы, допустим, да, опираемся на факты, на такие выжатые тексты от воды, а тексты о политике, они все-таки более витиеватые, что ли. Это Единая Россия была, да? Оттуда какие чуваки? Я не скажу, где я работала. Хорошо. Я это не афишировала нигде и не буду сейчас Хорошо. говорить. А частным лицам могла бы писать? Допустим, если бы тебя какой-нибудь, ну, условно, Толян Михаханов, допустим, нанял бы, чтобы ты для него тексты писала в Инстаграм? Раньше, когда я только начинала писать, что была на фрилансе, я писала для личных блогов. Сейчас нет, не пишем. А почему? Потому что у нас много другой работы. Это не так рентабельно, наверное. Да, в целом я ничего плохого в этом не вижу. Это нормально. Ну, если бы я, допустим, тебе бы хорошо платил бы за то, что ты вела бы мою страничку. Ну, я бы точно не вела, потому что я уже не пишу для соцсетей. Хорошо, все, окей, проехали. Давай немножко за СММ поговорим. Давай, хотя я не СММщик. Ну да, но хорошо. Я правильно понимаю, что в последнее время все моднее и моднее становится пользоваться интернетом? Все, наверное, нормальнее и нормальнее, я бы сказала. Хорошо. А ты часто сама выходишь в интернет? Да. Сейчас в интернете какой сайт или соцсеть считается самой модной? Считается модной или по цифрам самой популярной? По цифрам в России ВКонтакте. Самый современный. Я думаю, самое современное — это Инстаграм. Инстаграм. По цифрам самое популярное — это ВКонтакте. Хорошо. Почему Инстаграм? Ну, да, есть момент моды. Да. Ты понимаешь Инстаграм? Я понимаю механику Инстаграм. У тебя 11,4 тысячи подписчиков. Как удалось их всех привлечь? Органически. Ну, само собой. Само собой. Да. Хочется, чтобы больше было? Я, знаешь, то есть, ну, когда рост в Инстаграме присутствует, аккаунт растет, потом упирается в какую-то, ну, стену, в точку, и больше как бы особо не растет. Вот я когда уткнулась там в 10 тысяч, я думала, надо ли мне дальше это или не надо. Но поняла, что для поддержания моей работы, да, это необходимо, и на этом уровне я его веду. Больше я, наверное, не хочу, потому что я уже говорила, что я человек очень мнительный, и мне неприятно, когда мне говорят гадости. Ну, как бы за моей спиной Бог с вами, это не мои проблемы. Так. А какие-то там злобные комментарии... Так, а тебе там злобные комментарии начали уже поступать? Ну, бывали, редко. На самом деле какого мне повезло. характера, Ира? Что за злобные комментарии? Я просто не понимаю, как такое существо, как ты, может привлечь злобные комментарии.
Ну, на рекламные посты был как-то раз. Типа, что ты Потом- не очень эффективно рекламируешь? Нет, Ругали? как раз таки с этим все хорошо. Что реклама в Инстаграме всех раздражает. Мгм. Вот. Когда мне это раз написали, я поняла, что так, интересно, почему. Ну, проанализировала, начала делать по-другому. Но в целом, ну, не знаю, просто ты же можешь кому-то не нравиться, это нормально. Хорошо. Но я не хочу об этом знать. Окей, хорошо. Слушай, у меня сейчас в Инстаграме 1400 подписчиков. Как думаешь, можно, допустим, реально эту цифру увеличить до 2, 3 или там даже 4-5 тысяч? За сколько? Ну, вообще, за пару лет. Да, конечно. Каким образом это можно сделать в моем Регулярный случае? постинг. Что еще? То есть мне надо почаще Регулярный посты выкладывать? постинг, какой-то кросс-промо, ну, то есть взаимный постинг. Ну, общение с теми, кто сидит в Инстаграме, отметки. А я не хочу с ними да. общаться. Даже со мной? Ну да. Ну, в Инстаграме. Тогда выстраивай таргет. Поможет. Хорошо, хорошо. И это поможет мне стать, вот, чтобы действительно знаменитостью в Инстаграме? В нашем Знаменитостью городе, наверное, или да. селебрити? Ну, у нас же все очень как-то гипертрофировано, да. У нас вот там блогер 5000 подписчиков, уже звезда. Кто сейчас в топе в Инсте по Бурятии? Ну, Даша, конечно. Даша Блохина. Я думаю, Даша, вот плюс там, наверное, Полина Гудуева, Полина Гудуева. да, Это кто? девушка, блогер, Хорошо. мама, Мгм. Аня Золотко. У нее не очень много подписчиков, насколько я помню, Мгм. но она пишет про книги, у нее классный блог. О, Женя Шагдарова просто мой личный топ. Твой личный топ? Да. У меня Хорошо. есть свой личный топ, Женя там. Что в них такого крутого? Ну, я могу сказать про Женю, например, что это просто уникальное сочетание, ненавижу слово уникальное, но так и есть. Редкий случай, когда красота, мозг, талант, человек вид красивая, хорошо пишет. Ну, Окей, хорошо. А почему ты из мальчиков никого не назвала? потому что, наверное, я читаю девочек в основном. Но мальчиков, ну, не знаю. А почему ты ВКонтакт не качаешь свой? И Фейсбук? Не лень. Я не вижу в этом необходимости, я не вижу в этом смысла тратить время на это свое. Объясни разницу между бурятской инстой и бурятским Фейсбуком. Есть она? Разница Мгм. есть В по чём? целевой аудитории. А где какая аудитория? И ВКонтакте тоже какая аудитория? Ну, Сравни Фейс- 3. В Бурятии есть такая специфика, да, Мгм. не везде по России, между прочим, это, но вот в Facebook это все-таки бизнес-аудитория, много политиков, чиновники. Инстаграм это все-таки, наверное, я бы сказала, это такие молодые, активные, это опять же бизнес, возможно, какие-то стартапы, да. А ВКонтакте это разные люди, очень самые разные люди, от школьников, которые там переписываются. Я, кстати, раньше думала, что, ну, то есть контакт умер, что школьники все в инсте, ничего подобного. И в инсте переписываться неудобно, механика не Я понял, отработана, да. мессенджер сложный. Они поэтому, да, то есть ВКонтакте сидят, переписываются там есть взрослые люди, там есть наши ровесники, это те, кто там зарегался, когда им было по 25? по 17. Хорошо. У тебя команда называется 920. Да, Что это за название? это время. Что к чему? В 9:20 очень часто звонят или пишут клиенты по работе. Уже очень давно я замечаю эту цифру, замечала и решила показать свою студию. Чем занимается ваша контора? Конторка. Да, да. Наша контора Мгм. пишет тексты для сайтов, соцсетей, фильмов корпоративных, книг корпоративных. Обращайтесь, пожалуйста, пишите, звоните. А чем вы отличаетесь, допустим, от молока? Молоко — это комплексное обслуживание по СММ. Они пишут тексты, они снимают фотоконтент, И вы тоже тексты видеоконтент. пишете? Мы пишем только тексты, а они делают комплексно. Но они, получается, тогда лучше вас, потому что они могут и текст написать, и фотографию сделать, фотокарту. Если клиенту нужен комплексно, они лучше нас. О, нифига себе. А в чем вы их лучше? Мы глубже занимаемся текстом. То есть текст все-таки у вас лучше? Ну, было бы странно, если бы так не было, потому что мы агентство, которое занимается этим профессионально, студия. Было бы странно, если бы это было не так. Хорошо, хорошо. У вас 490 подписчиков. Да, аккаунтов всего месяц, по-моему.
Всего месяц. Хорошо, это немного, правильно я понимаю? Я думаю, что для месяца это нормально. Ясно. Допустим, человека вроде меня могли бы взять к себе в команду? Я бы с удовольствием взяла тебя на корпоративные Если бы фильмы. не взяли, то почему? Я бы взяла тебя на фильмы корпоративные и туда. Нет, я хотел бы тоже тексты писать. Я не хотел бы снимать ничего. А интервью брать тоже не хотела бы? Нет, вот просто писать. Ну, приходи, попробуем. Хорошо, ладно, окей. Ты ведь некогда была телезвездой канала Аригус. Нет, я не была звездой. Я сказал телезвездой. Не была телезвездой. А как это правильно сказать? Я была корреспондентом. Телевизионного канала Аригус. Да. Почему ушла из этой дружной команды профессионалов? Потому что отдала и взяла все, что было можно. Хорошо. На сегодняшний день какие твои любимые телепередачи, которые ты стараешься не пропускать, я имею в виду? Я не смотрю телевизор. В смысле, даже Аригус не смотришь? Я смотрю иногда новости, конечно, захожу Сейчас ты на больше, сайты. допустим, времени проводишь перед телевизором или в сети интернет? В сети, В конечно. сети интернет. Хорошо. Гордишься тем, что удалось на телеке сделать на сегодняшний день? Да, я горжусь, не работая в инструкции, потому что, ну да, почему я не звезда, объясню, потому что должен быть определенный склад характера и энергетика. Да, должна быть энергетика, вот ты должен прямо отдавать все. Ну, то есть мы говорим про звезд, допустим, уровня Валеры Скосырского, вот таких суперзвезд тоже. Да, неважно какого уровня, человек, если энергетически богат, и он отдает с экрана, вот он прям, вот Саша Малханов был, да, на Аригусе работал. Аня Чемосова, Валера, Инесса, то есть все люди, которые там состоялись как ведущие, они всех есть, ну, звездность по-хорошему, это по-хорошему, да. А у меня этого не было никогда. Видишь, я такая спокойная, не этого ждут в телевизоре людей, вот. И я горжусь своей работой в пиар-отделе. Так. Я работала там 3 года в пиар-отделе еще параллельно и снимала промо для наших программ. Я обожала это делать. Я видел эти промо, пока готовился. Да, я считаю, что вот там... Но мне кажется, инструкция была не хуже. Может быть, но промо мне ближе. Мне ближе быть за кадром, чем в кадре. А инструкцию как оценишь? По 10-бальной шкале, например. В последние годы я бы, наверное, на 8 оценила. На 8 оценила. Вкладывал-то свою душу? Конечно. А в чем именно, допустим, выражалась... Душу, молодость и вообще все. В чем именно частичка твоей души выражается, когда мы пересматриваем выпуски инструкции по применению, например? Привет вам, зрители инструкции! Сегодня расскажу вам 2 грустные истории, но с счастливым финалом. Смотрите внимательно, в одной из них вы точно узнаете себя. Это Мария Степановна. Всю жизнь она много работала, воспитывала детей и немного мужа. Дом, дача, общественная работа. Болеть и лечиться ей было некогда, а потому все копилось. И аккурат в день выхода на пенсию внезапно заболело все. Появился остеохондроз, дал о себе знать артрит. Я старалась делать цельно, чтобы все подходило, музыка, монтаж. То есть мы учились, мы пробовали, у нас был классный монтажер. Ну и не один, конечно. Да, мы учились делать какой-то цельный продукт, не отдельно голос, отдельно реклама, отдельно мысль, отдельно то, а что-то как маленькое кино, чтобы было интересно смотреть. Я понимаю. Я вот несколько выпусков пересмотрел, пока готовился. Вот, если ты не возражаешь, хотел бы упомянуть некоторые. Помнишь, была про портативные физиотерапевтические аппараты Алмак и Фея? И, на моей практике было несколько таких вещей. Да, Алмак, конечно. Алмак и Фея. Да. Но Алмак, Фея, что-то не помню. Там вместе это Алмак и Фея. Туда вкладывал душу? Ну, магнитотерапия – это домашняя физиотерапия, магнитные аппараты. Ну, это полностью опорно-двигательная система. Я в каждый сюжет вкладывала душу, даже когда снимала рекламу БАДов. У меня была такая коробочка, и все. На 3 минуты. А вот где именно душа, вот, допустим, в Алмаге и Фее? В тексте, в музыке, в монтаже. Хорошо. Ира, вообще как относишься к потреблению? Я имею в виду как к институту потребления. В последнее время я начала об этом думать больше, чем думала раньше. А как относишься? Меня немного пугает массовое потребление вообще всего. Согласна, что твои тексты направлены на то, чтобы стимулировать потребление? Знаешь, сейчас, к счастью, мы на таком уровне, когда мы можем выбирать, с кем работать. И, конечно, мы стараемся работать с теми, кто
делают что-то крутое. А у вас, ну, это же все равно надо потреблять это крутое. Конечно, это потребление, да, но понимаешь, вот, допустим, да, можно продавать шапки с помпонами, да, которые ты сам в жизни не будешь носить, потому что этого просят люди, потому что там у тебя бутик на... Так, еще раз, давай этот пример разберем. Шапки с помпонами. Ну, не знаю, Ну, допустим, нет, да, хороший пример. мы берем вот шапку с Шапки помпоном, так, да. такой, да, как бы своеобразный. Что значит, конкретно ты их не будешь носить? Ну, я бы, наверное, не стала их носить, но как бы понимаю, я к тому, что, вот, допустим, да, у меня магазин есть, и я сама решаю, ну, то есть, либо мне идти на поводу у аудитории и продавать то, что она хочет, например, шапки с помпонами и т.д. и т.п., либо я создаю сама свой, ну, вот, какой-то ассортимент и объясняю, почему это здорово, почему лучше купить вот это, почему это вам прослужит там 3 года, а не 1. И вот про это я говорю, что мы стараемся работать с теми, кто реально заморачивается над своим продуктом. Чтобы, да, это было потребление, но более осознанное и более, возможно, какое-то экологичное. Ну вот если взять примеры, которые я уже озвучил, допустим, Алмак и Фея, это осознанное потребление? Все, что относится к опорно-двигательной системе, аппарат незаменимый. Но у меня есть дома такой магнитный аппарат. Знаешь, ну, хороший и сложный вопрос, как у тебя, в общем-то, и все. Спасибо. Я думаю, что они приносят пользу. Я видела людей, которые, да, там, ну, мне, по крайней мере, об этом говорили. Они есть в поликлиниках, эти препараты, наверное, да. Но тогда я об этом, конечно, не думала. То есть тогда у меня не было такого. Когда ты работаешь в программе, ну, то есть я же там не выбираю, что снимать. Хорошо. Я снимаю то, что мне дают снимать. Окей. Но в целом ничего плохого про Алмак и Фею точно, ну, не скажу 100%. А я ничего тебе плохого и не пытался из тебя вытащить. Нет, я понимаю, просто, ну, возможно, как-то не так и сказала, что засомневалась. Нет, это неплохой продукт точно. Хорошо. Алмак и Фея. Алмак и Фея. А вот к тем БАДам у меня есть вопросы до сих пор. Слушай, ты подарила растение, но не сказала, как за ним надо ухаживать. Если бы я знала. Я думаю, что поливать раз в 2 недели, это же суккулент. Это суккулент. Мы зайдем в интернете и прочитаем статью на интернет-сайте. Надеюсь, она будет написана хорошо. Да, но вообще я с такими дела уже имел. Что, не конкретно сдохли? с таким видом, но да, с суккулентами они... Сдохли у вас или что? Почему имела и где они? Ну, просто сейчас они далеко от меня, эти растения. Тоже смотрите, он тоже замялся. Нет, я просто объясняю. В моей жизни было несколько суккулентов. И когда мне надо было сейчас что-то ответить, я вспоминал отношения с каждым из них. Ира, ты сама себя сделала по жизни? На 70%, да. Сейчас, если материальной стороны дела коснуться, неплохо живешь? Лучше, чем было. Ну, Всегда. не дурно. Сейчас, то есть у тебя пик? Ну, я надеюсь, что нет. Нет, я имею в виду пик из того, что было до этого. В финансовом смысле, да. Можно, допустим, на копирайтинге так хорошо зарабатывать, что, допустим, позволять, я не знаю, чтобы ежедневно ходить в какое-нибудь кафе на обед, на бизнес-ланч или иномарку купить, например? Я думаю, да. Вот выше... Что значит, я думаю, ты можешь позволить? Я не хожу каждый день на обед в кафе, на бизнес-ланч, но а иномарку можешь позволить себе? У меня Toyota Sprinter 94 года, я могу себе позволить иномарку 25 лет. Но это круто все равно, эта машина очень надежная, хорошая. Она очень надежная, согласна, но я очень хочу поменять ее, потому что она, конечно, моя ровесница, что-то как-то, ну ладно, чуть младше, не буду привирать, чуть младше меня. А вот вопрос, например, там, может ли себе яхту позволить, это... Я понимаю, да. Я думаю, нет. Но Toyota это уже что-то. Ира, быстро привыкаешь к такой жизни, когда начинаешь зарабатывать хорошо? Если у тебя было прошлое, где по-разному было с деньгами и удавалось, и не удавалось сводить концы с концами, то ты как бы это ценишь, ты к этому привыкаешь, но всегда там где-то есть в голове такой, ну, не знаю, с оглядкой все равно ты это делаешь. Хорошо, ты не ходишь. хорошо. Ты можешь, допустим, за месяц, не знаю, там 30 или 40 тысяч заработать? Да. Бывает такое? Да. Хорошо. Куда можно тратить все эти деньги? Все эти огромные деньги? Ну да. У меня ипотека.
Ну, а еще кроме ипотеки? Ну, бензин, еда. Если мы говорим про 30-40 тысяч, то бензин, еда, ипотека, маме помочь там. Вот О. и все, и не осталось даже на косметику. Ты довольна? На Сколько помаду. ты сейчас зарабатываешь или хотела бы больше зарабатывать? Мне сейчас хватает, А сколько ты сейчас зарабатываешь? не хочу говорить про это. Ну, 30-40 тысяч, они же довольно близки, я так понимаю. Да, ну чуть больше. 42-43 где-то. 43 500. Хорошо. Ну да, я, конечно, стремлюсь к к высшему доходу, это нормально. Ну, сколько ты к чему стремишься? Я себе рамок не ставлю. То есть нет, не так. Я пытаюсь, наоборот, убрать рамки. Да пусть будет 100, 500, 100. 200, миллион, как пойдет, я не знаю, но это же хорошо, это же можно Да, конечно, ничего путешествовать плохого, и да. маме купить квартиру другую, и вообще много чего. Ипотеку закрыть, машину купить. Но если бы 80 тебе на всю жизнь хватило бы вместе зарабатывать? С нашей инфляцией нет. 100 без инфляции по ценам 2019 года. 19-го? Мгм. Хватило бы, да, Мгм. но я бы не хотела. Окей, хорошо, хорошо. Ира, у тебя богатый внутренний мир? Он не беден, но... Хотя что ты имеешь в виду, смотря? Ну, то есть, насколько я там начитана, например, или много знаю, или эрудирована, можно было лучше. Хорошо. В плане человеческом, наверное, нормально все. Расскажи, что ты читаешь, например. Я читаю книги по работе, естественно, все связанные с текстами, Так? их не так много. Из художки я люблю такие простые истории, без надрыва, без каких-то там слишком Мгм. сильных эмоций, Это ну, кто, таких например? явных. Ремарк. Ремарк, хорошо. Ну, не только, но много, много авторов. А слушаешь ты что? Я слушаю, рок из серии Нирваны, Мгм. инди, Мгм. хип-хоп какой-нибудь, гангстер-рэп тоже, Oh, может, yeah. в тачке просто Мгм. вообще. Хорошо. Мне муж поставил хорошую аудиосистему, В Toyota Sprinter? да. Я считаю, что в машине главное, кроме коробки и движка, это хорошая резина и сабвуфер. Окей, Всё. окей, хорошо. Хотя бы. Хорошо. А если киношек коснуться, Ира? То же самое, я люблю такие простые истории, Мгм. жизненные, как будто мы кусочек дали из жизни, нам показали, и вот ты ходишь. Ну, и что тебя растрогало, думаешь. например? Из последних, что прямо тронуло, я смотрела, по-моему, в прошлом году фильм Тиля Швайгера «Мед в голове». Я не Про видел этот фильм. дедушку, ну он не сам вообще малоизвестный, я случайно нашла его, про дедушку с Альцгеймером. Вот, мне прям, да, Хорошо. А когда ты плакала последний раз, Ира? вчера или позавчера. Из-за чего? Устала. В смысле, ты просто на жизнь Я так жаловалась? устала. Да, я жаловалась мужу, что мы не съездили никуда на выходные, на эти праздники, что я так устала. И все, мы просрали выходные. Я понял, Ира. Ира, тебе знакома зависть? Блин, недавно же я ее испытала, а что же я хотела? То есть у меня было прям впервые в жизни, Мгм. я прям четко испытала чувство зависти. Я себя поймала на этом. Чему Я ты не завидовала? помню. Я не помню чему. Я вспомнила. Да. Я завидовала Ане Чемосовой, потому что она выложила фотографии в Швейцарии. Вот. Я бы очень хотела в Швейцарию. Хорошо. И вот прям, да, я прям, знаете, позавидовала, знаешь. А потом отпустила, Ну, забыла. какая-то нечестная зависть. Я думал, ты какую-нибудь сейчас такую гадскую вещь озвучишь. Тут, Например? типа, Ну что, ну, а я чему просто по себе завидовать? сужу и вот думаю, что все люди такие же низкие. Вот. Но у тебя, блин, завидовать поездке, мне кажется, это круто. Нет, это другое. Как бы радоваться и хотеть это одно, а тут прямо зависть. Я прямо вот почувствовала, что, блин, а почему не я? Вот у Ну, меня то есть у тебя было была такое. мысль, что Аня сучка, на этом месте должна быть я? Или у Без тебя была этого. мысль, что Аня такая классная, так много путешествует, неплохо было бы и мне так же путешествовать? Конечно, второе. Типа так, хорошо, хорошо, хорошо. Не зря подарил тебе цветочек, конечно, помогаешь мне. Ты познала, что такое любовь, Ира? Угу. Серьезно? Конечно. Ты любила в своей жизни? Конечно. Я имею в виду не маму, а мужчину. Я люблю своего мужа. А сколько раз вообще любила? Один. Первая и единственная любовь. Ну, я думаю, что это первое осознанное, серьезное Мгм. и прочное. А была ли ты в своей жизни любима? Да. Сколько раз? Ну, один точно. А тебе известно только об одном случае. Ну, муж мне говорит, что любит меня. Хорошо, хорошо. Геранина — это ведь не твоя настоящая фамилия в данный момент, правильно я понимаю?
Я Коликова. А почему ты не раскручиваешь свой личный бренд как Коликова? Да не знаю, мы с мужем не такие замороченные, когда... Да нет, дело как не бы в твоем муже, просто, может быть, хочешь, тебе самой было бы хочешь. приятно раскрутить эту фамилию. Я столько лет работала под Гераниной, Мгм. я с ней свыклась, я очень люблю свою фамилию, мне кажется, она мне очень подходит, и поэтому муж сказал, мне вообще без разницы, в паспорте поменяй, и А все. зачем вообще ты это поменяла, раз тебе подходит Геранина? Ну, муж сказал, что в паспорте должна быть Геранина. Он как-то аргументировал свою позицию? Ой, у Коликова. Это по Фрейду было. Походу. Да ну как, не знаю, ему было, мне было приятно, ну все, окей. Тебе Хорошо, приятно, мне хорошо. тоже приятно. А ты счастлива замужем? Да. А твой муж? Не так сильно? Я надеюсь, что он счастлив, конечно, я же не могу за него отвечать. Хорошо, хорошо. Тебе удалось его жизнь лучше сделать, чем до встречи с тобой? Я вчера ему об этом говорила, Мгм. впервые в Что жизни. удалось? Да, А за счет чего, как ты сделал его жизнь счастливее? потому что я в него верю, потому что Мгм. мы много разговариваем, и какие-то вещи я пытаюсь для него открывать, ну, типа путешествия. Мгм. До меня он не путешествовал, только в Крым ездил. О, Вот, а со мной он путешествует. понятно. Здорово. Или ты принадлежишь к какому-нибудь религиозному культу или конфессии? Нет. Вообще никакому, что ли? Нет, но я хожу в Тацан. Можно такое? Мне кажется, это так нормально для Бурятии. Хорошо, хорошо, хорошо. Буквально еще пару вопросов, Ира. И все? Да. Мне так понравилось. Блин, мы уже Блин. почти к часу тут сколько Ладно. сидим. Самый крутой коммерческий аккаунт в Бурятии. Серебряная мода. Самый клевый некоммерческий аккаунт. Катя Продуковская. Лучший текст, написанный тобой на сегодняшний день. Как же сложно. Пусть будет текст для нового журнала Vegas M. Хорошо. Перестать заниматься сексом или перестать пользоваться Инстаграмом навечно? Конечно. И то навечно. Да, конечно, нафиг Инстаграм. А если на пару недель? Нафиг Инстаграм. Хорошо, хорошо. АТВ или ТВ.ком? АТВ. АТВ или Оригус? Оригус. Продвигать секс-шоп или продвигать бригаду по травле тараканов? Второе. А почему? Это полезнее, наверное. Хотя я не против первого, но второе, мне кажется, полезнее. Мне кажется, первый тоже может принести много хорошего в жизнь. Я вообще не спорю. Просто так как бы, это несколько таракан, надо быстрее от них избавляться, а потом уже секс-шоп. Хорошо, хорошо. Ты делаешь мир лучше, Ира. Я стараюсь. Каким образом? Я стараюсь быть доброй. Хорошо. Все, мы закончили. Классно. Спасибо за цветок. Спасибо за интервью, классно было.